Друзья, всем привет! Стихия огня вновь в эфире. Ну, будет не то, что прям подробная порядовочка. Такая легенькая история строительства камина, потому что точно такой камин у меня есть. Люди заказали такой же. Вот мы сейчас находимся в городе Ростов-на-Дону, очень красивом, крутом коттеджном поселке. Вот. Перебрались временно работать в Ростов, мы, ребят, потому что над Таганрогами вертолеты, самолеты, танки через нас едут. Бомбы летят, все взрывается, по городу уже стреляют с Украины ракетами. Думаю, кто смотрит новости, ни для кого это не секрет. Как бы люди перестали заказывать из Таганрога что-либо. Вот, мы перебрались в Ростов. Не знаю, может быть в этом, конечно, конкретно для нас и есть какие-то плюсы, но их надо искать, не стоит унывать, потому что, мы приехали, тут все же люди по обеспечению, не такие скупые, как в Таганроге, потому что Таганрог город бедный, вот, то есть у нас в Таганроге вообще все заказы перестали, всегда была очередь, нет заказов, все, и сразу я выложил объявление на Ростов, и у меня сразу где-то человека 4 на очередь стало, вот, я 12 лет работаю, да, с Ростова звонили, но у меня всегда была очередь в Таганроге. Мне не было никакого смысла туда ездить, как бы. И вот так произошло, что все же мы в Ростове, ребят. Вот, поэтому начинаем заливки фундамента. Сейчас я покажу вам кирпич, какой нам привезли. Вот, будем делать из вот этого Танштайна, ручная формовка. Вот, очень красивый кирпич, люблю им работать. Будет белая кладочная смесь. Вот. У нас потеплело, но земля мерзла, слышите, перфоратор работает. Это Слава землю роет перфоратором, лопата ее не берет. Вот. Но опять-таки, сейчас плюс, ночью опускается до минуса, ребят, но есть специальная противоморозная добавочка, сейчас я вам ее покажу. Добавляйте спокойно, ни один фундамент вот в такую погоду еще не подвел. Конечно, в минус 10 мы не заливаем, сейчас где-то плюс 3. Вот. Даже если ночью до минуса опустится, страшного ничего. Вообще с той противоморозной добавкой можно, да, реально работать там, по-моему, даже до минус 15 градусов. Ну что, ребят, заливочку фундамента, конечно, сейчас покажем вам. Смотрите, вот это идет фундамент, и вон там фундамент. Вот, мы здесь заармировались, засверлились очень сильно. И как бы в целом получится одноцельная плита, но вот так заказчик хочет, чтобы именно камин был вот тут. О, ребят, середина марта на юге опять снежочком нас порадовала. Вот, нас уже трое, взяли еще парня одного из ДНР. Много очень оттуда к нам пересекло границу. Вот. Славка там, он кирпичи кладет. Ребят, это вот будет камин. Камин будет. Да, снежочек идет, но минус 1 или минус 2 на улице. Противоморозную добавочку льем нормально. Цемент, раствор точнее, не застывает. Работать можно. Мы работали даже в минус 10 с ним. Начинаем нарезать зуб. Так вот он размечается. Да, друзья, у нас был фундамент, вот, но опять-таки, хоть мы там и заармировались, засверлились очень сильно, но тем не менее, это отдельные плиты, хоть они очень сильно связаны арматурой, мы проложили 3 ряда, да, наши первые, и вот тут еще был металлопрофиль старый какой-то погнутый, вот, нам его разрешили использовать, и мы вот еще сделали опору жесткости, чтобы еще раз связать это все цельной плитой, чтобы уже наверняка, вот, как говорится, береженого Бог бережет, уже не будет. Да, ребят, вообще, конечно, приколы такие происходят. Вот, выложил вчера объявление, да, о поиске сотрудника. Ну, сейчас начало сезона. Вот, нужны нам еще люди, как бы. Мне за 2 дня, наверное, человек 200 просто мозг вынесли. Тут столько понаехало. ДНР, НЛР, просто с Украины. Ну, я как бы взял там человека сразу, вот. А мне звонят, пишут. Я говорю, да я взял человека. Они говорят, да возьми меня, я за 500 рублей в день готов работать, там семью кормить нечем, там такое там плачут, такое рассказывают. Не, конечно, всех понимаю, все, ребят, жесть полная, конечно, творится, блин. Многим не завидую, ребят, как-то держитесь, крепитесь, блин. Но могу сказать одно, вот нашим местным, да, некоторые все такие деловые, крутые, там уже за 1500 яму в день копать не хотят под фундамент, уже рожа воротят, ребят.
осадитесь, я вам в натуре говорю. Сейчас вот эта вот дешевая сила, которая приехала сюда, она сейчас заполонит все, вы сами просто все останетесь без денег. Поэтому если есть какие-то работы, ребят, в России, особенно вот здесь у нас Таганрог, Ростов, то, что рядом с границей с украинской, берите сейчас, не стремайтесь, работайте, потому что вы сейчас вообще останетесь все без работы. Вот. Кстати, девочек тоже касается. Все же уже такие деловые королевы, да, все такие крутые. Уже все, там без Мерседеса не подъехать, осадите коней. Сейчас беженок понаедет, блин, да нахер вы нам нужны будете, просто-напросто. Они будут рады просто, что им какое-то внимание уделили, хоть какое-то жилье выделили. Поэтому, ребят, в натуре будьте бдительней, короче говоря, близится какой-то хаос. И как бы там еще сейчас мародерство не началось, сейчас черт знает что будет. Конечно, такого трэша, как на Украине, не будет, что там уже ужас. Я взял парня, да, вот, он мне такое рассказывает, уже там уже по 18 лет, всех на войну, все по подвалам прячутся, к бабушкам в деревню, в леса, кто куда. Короче говоря, происходит полный кошмар. Вот. Хорошо, что у меня фронтальчик хотя бы есть, да? Вот, видите, какой он у меня хороший. Вот, мой золотой мальчик. Вот. Меня пока только фрактальчик радует на самом деле. Вот. Ну и благо, конечно, моя деятельность тоже меня радует. Я очень рад, что вот так вот все в жизни произошло, как бы. Вот. И печное дело в любом случае всегда будет процветать, потому что опять-таки где-то война, где-то какие-то природные катаклизмы, ребят. Все может повлиять на то, что отключат газ, свет. Делайте камины, печи, вы всегда сможете обогреться, приготовить что-нибудь покушать. Вот. Поэтому те, у кого это есть, даже на той же сейчас Украине, они себя чувствуют более-менее, можно как-то согреться, можно что-то приготовить. Вот. У кого, конечно, этого нету, им тяжелее. Поэтому, ребят, если там есть возможность, вы строите дом или что-то, первым делом делайте себе варочно-отопительные различные сооружения, с ними вы не пропадете никогда. Да, и, ребят, напоминаю о том, что YouTube выключил монетизацию, блин. Мы и так сейчас даром для вас записываем ролики, тратим время. Напоминаю о том, что консультации мои стоят 1000 рублей в неограниченном режиме. Понимаете, я вам помогу, расскажу, рассчитаю все, где на что нам можно сэкономить, где на чем не стоит экономить. Вы в любом случае сэкономите больше, чем 1000 рублей благодаря моим советам. Просто я это во всех роликах говорю, ну бывает, конечно, иногда забываю, но люди все равно как-то пользуются каким-то случаем, пытаются мне что-то написать. Раньше еще как-то мог отвечать, там, даже там при наличии свободного времени там и бесплатно мог там проконсультировать раз, два, три. Ну, все равно люди как-то мою доброту начинают ну, просто мной начинают пользоваться. Сейчас вас уже очень много, ну просто нет времени, ребят, ну всем отвечать бесплатно, как бы. Ну, давайте как-то будем благоразумные, как бы, и 1000 рублей, ну не такие уж и деньги. Ну что, друзья, вот такая вот у нас получается конструкция. Это будут бортики, опять-таки, тут вы можете уже делать раскладку, как вам будет угодно. Вот, а сам камин уже будет располагаться вот в этой части. Камин, конечно, как вы видите, не маленький. Это, наверное, самый большой камин будет, который мы делали, кстати. Ну что, ребят, пришло время собирать именно саму топку. Вот, значит, 1,5 кирпича облицовка топки, это, соответственно, боковая стена. Задняя стена беседки и будет задней стеной беседки в данном проекте. Это пойдет забутовкой, наверное. Здесь просто за счет того, что Танштайн, он меньше, чем стандартный кирпич, мы его, наверное, все же подрезать не будем. А вот так будем ребром ложить. Вот это все будем чем-то забивать, закидывать раствором. Вот, соответственно, облицовку и забутовку перевязывать можно между шамотным кирпичом, где будет полностью топка, везде оставляем нам где-то в районе сантиметра зазор. Здесь мы сразу, у нас будет 4 кирпича между топкой, их нужно сразу при раскладке проложить. И от нее уже исходить, прокладывать не на обум, потому что если вы сделаете на обум, у вас потом в конце, в лучшем случае, придется подрезать кирпич, когда она сойдется над аркой, в худшем случае разъедется шов. Поэтому, ребят, по рядовочку сразу вот это учитывайте, это важный нюанс. Вид сверху, ребят, вот пошла наша топка, это облицовка топки, это забутовка между шамотным кирпичом и облицовкой. Облицовку и забутовку можно склеивать, это нельзя, топка будет расширяться. Ну вот, друзья, у нас идет топка.
И начинаем облицовываться. Соответственно, к стене привязываемся. Ну, кое-где тут даже торчит перевязка, кое-где забиваем арматуру 8-очку. Думаю, сложного ничего нет. Продолжаем сборку. Начинается первый ряд зуба. И все, друзья, делаем марки. Сделали первую, штамповочкой стянули, потом облицовочную, штамповочкой стянули. Вот. Ну, думаю, тут рассказывать подробности не надо, те, кто смотрят канал, все и так давно знают. Нет, кому что непонятно, есть отдельное видео, как сделать арку. Все, друзья, вышли мы на трубу. Вот. 25 на 38 получается. Ну, там плюс-минус. Эти сантиметры 2, неважно. Может просто разница кирпича быть забутовочного и тому подобные нюансы, разница шва влиять. Вот. Как мы сходимся, все давно это знают. Вот. Вот будет наша труба, 3 кирпича, точнее это вот сама труба, забутовка и потом облицовка пойдет. Вот в Ростове сейчас работаем в очень красивом, дорогом коттеджном поселке. Ребят высадил, дал задание. Сейчас еду в другой поселок вести переговоры на еще один заказ. Заказов, блин, просто тьма, я не знаю, что делать, где брать ответственных, адекватных работников. Вот, чтобы не стыдно было хорошим заказчикам за хорошие деньги сдавать заказы. Просто какой-то кошмар. Люди говорят, нет работы, полно работы, ее девать некуда просто. Спрос такой, что он катастрофический. А вот сотрудников, к сожалению, не хватает. Ну вот, друзья, повесили мы цепочку, ставили прутики. Вот карабасик. Трубу попросили сделать просто, что ее за крышей будет не видно. Ну и все, наш проект подходит к концу. Все, друзья, всем спасибо за внимание. Пока что мы вынуждены приостановить дальнейшие съемки. Максимум, может быть, будут какие-то видеообзоры, и то пока эта ситуация не разрешится. Вот. Если, конечно, когда-нибудь опять YouTube заработает в полной мере, ну тогда, может быть, будет какой-то стимул работать, снимать. Пока что смысла в этом больше, друзья, нету. Всем спасибо. Надеюсь, до новых встреч.